Я зычу всем доброго дня. Гэта наперад у мінулае. Наша команда изноку выправляется туды, где можно отшукать штосьці, что варто захаваць для нашчадкаў. Мы в Островецкім районе на самой мяжы з Літвой. Заставайтеся, будзе цікава. Я вітаю вас ужо з мінскай студыі. Мінула даволі багата часу з моманту нашай вандроўкі ў Островецкі раён. І сёння мы будзем узгадваць яе акалічнасці і, канешне, слухаць песні разам з аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым і цудоўнымі дзяўчатамі з гурта Cherry Lady. Прывітанне. Добрый день. І спярша некалькі радкоў пра гісторыю дзявочага трыо. Cherry Lady – прадзюсарскі праект удзельніка гурта «Ці не талкай» Паўла Клышэўскага. У рэпертуары песні пераважна ягонага аўтарства. Створаны ў 2012 годзе, а ўжо ў 2014 склад калектыву цалкам аднаўляецца. Стану твоей мечтой, только иди за мной, просто поверь, что я создана для тебя. Сёння мы ў вёсцы Рымдзюны слухаем тутэйшы фальклорны калектыў «Жильвитис». Пачыналася гісторыя гурта «Жильвитис» у далёкім 1956 годзе. Тады ён называўся «Гурскі танцавальны калектыў» з адной спявачкаю, салісткаю Тэрэзаю Каткоўскаю. І толькі ў 1985 было створана аб'яднанне аматараў народнай песні «Жильвитис». З 1956 года калектывам, які зараз называецца «Жильвитис», кіравалі настаўніцы літоўскай мовы Данута Калтанайте і Вацлаў Лукшо. На сённяшні дзень творчае аб'яднанне добра вядомае як у Островецкім раёне, так і за мяжою, як адзін са старэйшых фальклорных калектываў. Выконваюць песні на беларускай, літоўскай, рускай і польскай мовах. «Жильвитис» – пастаянныя ўдзельнікі як нацыянальных, так і міжнародных фестываляў і конкурсаў. Заносилася бораса была, хлопцы любили, хороша была, хлопцы любили, сукню купили, сукенка ж моя, гранатовая. Сукенка
яка дзявала, то станілася, як раздзявала, то праклінала. Гэта памежжа з Літвою, і тут амаль усе этнічныя літоўцы. Вось, зрэшты, мне здаецца, у касцюмах гэта відаць. Да. Потому что вышивка такая, Узор, да. Зусім не уластивая. У белорусов все ж таки больше червонные колеры. Ну, вообще слушаешь такие песни, и сразу хочется в деревню, как в детстве, когда вечером все собираются за столом. Это так классно, и сразу какие-то хорошие детские воспоминания. Бабули, походите, все вельми такие цудовные, добрые твары. Такие добрые все, такие, у них такие глаза. Счастливые бабушки. Ну што ж, а я прапаную ізноў-такі вярнуцца ў Рым-Дзюны і паслухаць тутэйшы фальклорны калектыў «Жильвитис». Згражусь, гервечу крашта, свинье алоша сашмянос, судона еду сказу стихсим, каси свячу стика твоюас, судона еду сказу стихсим, каси свячу стика твоюас. Який пригожий край Дервятський, берег Ашмянки і Лаши, з хлебом солью гостей споткаєм і привітаєм от душі. Хлебом солью гостей споткаєм і привітаєм от душі. Хотя и житний наш хлебочак, выращенный он на песку, такого милого куточка во всем свете не найду. Такого милого куточка во всем свете не найду. Мы на мяжы з Літвой у вёсцы Рым-Дзюны. Пра яе паходжанне існуе легенда, паводле якое некалі Рым-Дзюны размяшчаліся непадалёк ад панскага маёнтка. Пану такое суседство было не даспадобы, і вёску перанеслі на бераг ракі Ашмянкі, дзе месцілася карчма габрэя Рым-Дзюна. Адсюль і пайшла назва вёскі. Моя матуля по мне бядуе, где моя дочка ночку ночуя, где моя дочка ночку ночуй, ночку ночуя под калиною, белые ручки под головою, белые ручки под головой. Не бядуй, мати, не бядуй, мяне, мама казала, не сбудешь мяне, мама казала, не сбудешь мянь. Ой, сбыла, сбыла за день дянёчек, теперь не увижу целый годочек, теперь не увижу целый годочек. Моя матуля переборница выбрала зятя неработника, выбрала зятя неработника. Орать не умея, косить не смея, то мне молодой нивку засея, кто мне молодой нивку засея. Засею нивку хоть коноплями, за бараною хоть воробьями, за бараною хоть воробьями.
засею нивку, хоть пшеницою, за бараною, хоть курицою, за бараною, хоть курицою. До речі, не ведаю, ось як вам, може у вас імідж інший. У Кирила можна так само запитатися. По мне, ось і по тексті, і по мелодії вельми прихожа эта песня. Красивая, но хочется больше энергетики. Ну, я вижу что-то более модное, например. Она тут на 3/4, как бы ее нужно делать, примоднить, скажем, как мы всегда это делаем. Ну, я бы послушал еще что-то. Я так розумію, що ви одразу вже хочете модне почути у тим, що ви його знаєте. Нет, ну хочется просто, чтобы что-то подинамичнее было. Не хочется грустить. Движение хочется Да. немножко. Ну що ж, давайте ізновку послухаємо Жильвітіс. Чи все луги покошены, чи все сенажати, пытается сыну матули, которою брати, пытается сыну матули, которою брати. Ой, титую богатую, что волы коровы. Ой, титую сиротиночку, что черные бровы. Ой, титую сиротиночку, что черные бровы. Богатая богатырка, иди скорбы плача, а бедная сиротиночка, иди с поля скача. А бедная сиротиночка, иди с поля скача. У богатой богатырки валы поздыхали, а у бедной сиротиночки бровы не злинали. А у бедной сиротиночки бровы не злиняли. Мы все тут почти одновязковые. Все. Так наши мужики были литовцы. Мы местные. Мы родились в Беларуси, только тут наши такие, ну, трохи литовские батьки были литовцы. Мы брали песни те, что наши мамы спевали, таты спевали, наши ж батьки спевали. Бабули наши спевали. Усе те песни старые мы спеваем. Певицы-самоучки. Хто як мог, то і так співав. І тепер. І от одна до одної, вот так. Прислухувалися, як співають наші бабулі, матулі, і ми тоді так співаємо. Мы по-ранейшаму ў рымдзюнах Астравецкага района. Існуе яшчэ адно меркаванне, згодна з якім вёска пачала так называцца ад імя пана Рымкі, Рымаса, які валодаў тутэйшымі землямі. Гужела, коня, коня вяйки, коня примая транкялю, ирте бгайляйляйки, коня примая транкялю, ирте бгайляйляйки. Артаугайла
я унясню дянялю. Не знаем литовской мовы, но мне кажется, она похожа, созвучна с белорусской. Да, но я как-то побоюсь, я боюсь, что мы испортим такой красивый язык, не дай бог что-то не так скажем, не так споем. И все-таки ближе, вот мы белорусы, нам ближе белорусская. Да. Не ведаючы мовы, все одно нешта тут вельмі сумная некая гісторыя. Коли ты помрешь, дядюля мой, коли ты помрешь, сивый мой, у сагаду бабка, у сагаду любка, у сагаду ты моя сивая голубка. Сёння нам шчасціць пачуць не толькі даўнішнія беларускія, але і літоўскія народныя песні. Слухаем разам фальклорны гурт «Жильвитис». На кого ж покинешь, милый мой дядочек, на кого ж покинешь, сивый голубочек, на соседа бабка, на соседа любка, на соседа ты моя сивая голубка, на соседа бабка, на соседа любка, на соседа ты моя сивая голубка. Сосед будь биться, милый мой дядочек, сосед будь биться, милый мой голубочек. Баранися, бабка, баранися, любка, баранися ты моя сивая голубка. Баранися, бабка, баранися, любка, баранися ты моя сивая голубка. Чуть же бараниться, милый мой дядочек, чуть же бараниться, сивый голубочек. Качарочкой, бабка, качарочкой, любка, качарочкой ты моя сивая голубка. Каяна тяжкая, милый мой дядочек, каяна тяжкая, сивый голубочек. Тренируйся, бабка, тренируйся, любка, тренируйся ты моя сивая голубка. Где ж тренироваться, милый мой дядочек, где ж тренироваться, сивый голубочек. Так, ну тут якраз, мне здаецца, вось для вас песня. Тут уже настроение повеселее, да. Слов, если уже более мажорное. Можно зусім переробить мелодию, Кирилл. Ну, переработать можно, конечно. И по темпу, в принципе, и чуть-чуть можно было бы подвинуть. Уже было бы, да. Бабка, попутился любка, попутился ты моя сивая голубка. Где ж ее узять, милый мой дядочек, где ж ее узять, сивый голубочек. Распальгоме, бабка, распальгоме, любка, распальгоме ты моя сивая голубка. Сколько ж я настоя, милый мой дядочек, сколько ж я настоя, сивый голубочек. Рублей 200, бабка, рублей 200, любка, рублей 200 ты моя сивая голубка. А где ж их взять, милый мой дядочек, а где ж их взять, сивый голубочек. Ну, конечно, текст очень такой доброжелательный, так сказать, но... Так, может, попробуем можно что-нибудь попробовать, почему нет? с таким текстом, да, сделать что-нибудь повеселее. А ты, Кирилл, же у тебя в голове нечто склалось, а что это будет по инструментах, по структуре? Мне кажется, нужно делать просто абсолютно модную песню, модный трек. Я думаю, девчонки справятся отлично с этой песней. Ну и, собственно говоря, не будем тянуть, пойдем работать в студию. Як ви зрозумілі, з пісні визначилися, і тепер починається робота у студії гукозапису. Слухаємо. Три, четыре. Калиш ты помрешь, дядуля мой, калиш ты помрешь, сивенький мой. Все, еще один дубль, все хорошо. Баранися, бабка, баранися, любка, баранися ты моя сивая голубка. Забыла, где я там пою.
Забыла, что не спою, а не вверх. Кольки ж я настоя, милый мой дядочек, кольки ж я настоя, сивый голубочек. Рублев 200 бабка, рублев 200 любка, рублев 200 ты моя сивая голубка. Все, хорошо, записали. Ну а цяпер у вас ёсць магчымасць паглядзець і паслухаць, як будзе гучаць перапрацаваная версія народнай песні «Калі ж ты памрэш, дзядуля мой». Слухайце гурт Cherry Lady і убачымся роўна праз тыдзень. Калі ты памрэш, дзядуля мой, калі ж ты памрэш, милый мой, у сараду бабка, у сараду любка, у сараду ты моя сивая голубка, у сараду бабка, у сараду любка, у сараду ты моя сивая голубка. Сосед будет биться, милый мой дядочек, сосед будет биться, милый голубочек. Баранися, бабка, баранися, любка, баранися, ты моя сивая голубка. Чим же бараниться, милый мой дядочек, чим же бараниться, сивый голубочек. Качаришкой, бабка, качаришкой, любка, качаришкой ты моя сивая голубка. Калиш ты помрешь, на кого покинешь, калиш ты помрешь, на кого покинешь. У соседа бабка я тебе покину, на соседа бабка я тебе покину. Кольки ж я настоя, милый мой дядочек, кольки ж я настоя, сивый голубочек. Рублев 200